Сегодня у нас в планах заняться камином, привести его, разобрать в нужный вид и убрать. А то он только дымить умеет и дышать нечем. А так не топится. Если помаленьку топить, то потихоньку топится, но тепла нету такого и не прогревается никак. Потому что собран неизвестно из чего прежним хозяевам. Топка есть, очаг есть, кирпич печной, огнеупорный, шамотный, ну и кафель, плюс цемент, раствор. Ну что, начинаем уборку, убираем плитку и все, что не надо. Приступаем к разбору камина. Сегодня у нас инструмент перфоратор, мастерок, ну и средства защиты глаз, очки. Так что убираем лишнее и приступаем. Ну, примерно вот так у нас получается потихонечку разбирать. От плитки освободили. Сейчас чуть-чуть еще уберем и начнем мусор выносить, а потом уже сам камин разбирать. И посмотрим, где там дымоходы идут. А то неизвестно, где дым идет. Ну что, начинаем разбирать. И видим, как сложно. Просто сверху огнеупорный кирпич, ну и плита. Ну, примерно так. Продолжаем разбирать. Дела у нас продвигаются, потихоньку разбираем. Уже верхнюю крышку сняли. Смотрим. Есть огнеупорный кирпич, есть советский кирпич, есть еще царских времен производства. Ну, помаленечку продвигаемся к намеченной цели. Чем дальше разбираем, тем интереснее становится. Разбираем свод. Видим, что просто вставлена железяка, загнута, как свод. А по идее должен просто свод вылаживаться из кирпича печного, а выложено огнеупорным кирпичом. Так что разбираем дальше, смотрим, что дальше предстоит сделать. Зазоры выложены гвоздиками толщиной 3 мм. А так идет все своим чередом. Потихоньку разбираем. Разбор продолжается потихоньку. Ну, сложено на глину, местами на цемент. Так, ну, половину уже разобрали. Разобрали пол камина. Смотрим, что верхняя часть не была связана с основной печкой. Просто висела в воздухе, опираясь на стену самой печи. Продолжаем разбирать. Смотрим, где дальше завязка с основной печью. Ну и разбираем поддувало. Далее еще продолжаем разборки наши. Смотрим, изучаем, анализируем. Ну вот так примерно получается пока. Потихоньку доходим до фундамента, если он там есть. А если с подвала посмотреть, то там просто камни сложены и все. И больше ничего нету. Мы смотрим, изучаем. Сейчас посмотрим еще чуть-чуть и разберем. Вот и разобрали мы камин, который стоял тут 30 с лишним лет. Разбирали. Фундамент где-то внизу сложенный из кирпичей на камнях. Половина, низ был привязан к основной печке.
Вторая половина, верхняя нет. И сделана типа из шелкоблока задняя стенка, что не очень для прогрева всего дома. Мы смотрим дальше. Установлена заслонка, которая, оказывается, выходит напрямую в трубу. Ну и отапливается атмосфера, когда горит камин, что не очень выгодно топить дровами и всем остальным. Вот неизвестно, зачем выведена вот эта труба, хотя на пол кирпича стоит на ребро, а труба опускается в печку, куда закидываются дрова. Непонятно, зачем она там нужна. Но одна мысль, только если она нагревается и выдает тепло в другую комнату, если топишь саму печку, когда готовишь еду, ну или печешь хлеб. По трубе поднимается вверх, проходит простенок и выходит сюда. И так отапливается. Примерно такие дознания. Больше нельзя подумать ни о чем. Ну а печку саму будем разбирать по весне. Потому что пока нельзя разбирать, так как матица опирается на печь. Пролет 7,5 метров. Не знаю, почему наоборот не сделали поперек, а сделали вдоль, старые хозяева. А новый хозяин все подпорки на чердаке пораспиливал. И поэтому сейчас все опирается только на печь. Будем ждать весны. Поставим подпорку и будем разбирать печь. Чтобы по лету уже поднять дом на 2 ребра. Так как окна находятся в 60 сантиметрах от пола. А стандарт плюс-минус 85-90 сантиметров. Чтобы было удобно по высоте. А если стол поставить, то стол будет выше окна. И это не очень будет смотреться. И вообще вид будет не тот, который нужен. Ну все, разобрали печку, ушло камин. Печку не трогаем. Камин ушло 3 часа. Вынос кирпича, кафеля, мусора, глины. Ну, гвоздей и всяких таких вещей, которые были в камине.